14 січня ви дивитесь міські новини. В жовтих водах зареєстровано новий випадок сказу. На цей раз у домашньої тварини. Домашня кішка, хвора на сказ, в приватному секторі в районі колишнього заводу Електрон поцарапала двох своїх господарів, а потім ще й ветеринарного лікаря. В медико-санітарній частині прокоментували ситуацію. Кошка поцарапала ее хозяев и пострадал также сотрудник ветеринарной лечебницы, который оказывал помощь. Потом выяснилось, что это животное больно бешенством умерло от бешенства. Домашняя это лабораторно бешен. подтверждается. Это домашняя кошка, да, но которая ходила по улице. Никто не может исключить контакт этого животного с другими животными, переносчиками бешенства. В природе основным переносчиком бешенства и резервуаром это являются дети и животные, лисы часто, которые могут забегать в домашние хозяйства, во дворы, могут покусать того же кота там или кошку и потом или собаку. И люди просто контактируя со своими домашними животными могут оказаться вот подвержены риску заболевания бешенства. Трое э, людей, у которых есть повреждение кожных покровов после контакта с животным больным бешенством, они сейчас получают вакцинацию в городе Кривой Рог. Договорились, узнали, что там есть вакцина. <связываем> это возможность очень ограниченная, понимаете, Выключили. это это только уже для тех там, где подтвержден у животного диагноз бешенства и тогда уже направляем туда, где есть остатки этой вакцины. Свою думку Игорь Розенберг высловив еще до проблемы беспредельных тварин, які в будь-який момент могут стати переносчиками сказу. Сказ относится к особо опасным инфекциям, к сожалению, вот такой болезни люди, если уже развилась болезнь, не выздоравливают, практически стопроцентная смертность. Для того, чтобы избежать э, этого заболевания э, Прежде всего нужно, чтобы не укусило какое-то животное. Да? В этом плане, конечно, я бы сказал прямым текстом, что ситуация в городе просто безобразная, по-другому я не могу ее характеризовать, потому что стаи бродячих собак, э, понятно, ветеринарная служба что-то там делает, их стерилизует, но это пройдет еще не один год, когда они перестанут размножаться. А собак просто по городу огромное количество, даже уже знаем, в каких местах они локализуются, есть... Собаки, которых знаем, которые кусают уже ни одного пострадавшего, просто люди вот часто. Вот, вот, улица Хмельницкого от нас находятся вот тут буквально в 500 метрах. И одна и та же собака уже покусала, наверное, человек 20. Извините, всем просто, по-моему, по барабану. По-другому сказать не могу. Кусают и кусают и кусают. Вакцины для профилактики бешенства в нашей больнице нет. В городе Желтой воды нет. В Днепропетровской области, вот я сегодня имел разговор с областным рабиологом, это специалист, который отвечает за профилактику бешенства, вакцина есть для детей в областной детской больнице и в некоторых лечебных учреждениях области, но ее очень мало. В ближайшее время она закончится, и поступление вакцины не ожидается. То есть ее просто-напросто не будет. Покажу, Мы не в состоянии оказывать помощь именно вакцинацию. пострадавшим от укусів неізвісних животних. Ну що ж, жовтовоці сподіваються, що відкриття притулку в майбутньому допоможе вирішити цю проблему, хоча б частково. Ще одна причина, з якої медики б'ють на сполох, це грип. По Україні рівень захворюваності зростає, але в жовтих водах на сьогодні епідеміологічний поріг не перевищено. Хворіють переважно діти на гострі респіраторні інфекції, але показники захворюваності не надто високі. Подібна спокійна ситуація спостерігається і в цілому по Дніпропетровщині. Цього тижня в області на застуду та грип захворіло 8700 мешканців області. Це менше, ніж у січні минулого року, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Але розслаблятися не варто. Підвищення захворюваності очікується вже наприкінці січня. Ми завжди очікуємо повищену заболіваємо і звісно, грип. І як зарані у нас прогнозують інститути наші по займаються, займається Громашевського центр, займається. контролем и мониторингом именно по заболеваемости гриппом ОРВИ, всегда прогнозируют нам, какой грипп будет заранее. И говорят, как нам и прогнозировали, что предполагаемо, что у нас будет идти к нам на Украину грипп. Это грипп А, Калифорния, вот, который мы перенесли, уже люди сталкивались с ним в 2009 году. И это грипп Б, Пхукет он еще называется, вот, который Скажем так, мы не встречались с ним, но он по всем описаниям должен протекать в более легкой форме. Гриппа, этот, который H1N1 мы встречали в 2009 году, он как раз склонен к пандемиям и очень быстро формируются осложнения. Если про ОРВИ, человек болеет, там идет все постепенно, нет выраженной такой интоксикации, нет высокой температуры, и крайне редко бывает осложнения в виде гриппа, там, синус... Ой, в виде пневмонии, в виде там, других э, осложнений там, или гайморит, или синусит, или... это крайне редко бывает. То при гриппе, особенно при гриппе А, который Калифорния, там буквально на вторые сутки уже развиваются осложнения. И это касается, что от гриппа самого не умирают люди, а умирают от осложнений, которые он несет за собой более уязвимы, как всегда, вот при гриппе и при, при заболеваниях простудными людьми, другими заболеваниями. Это дети, это беременные, это люди преклонного возраста, те, которые имеют сопутствующие хронические заболевания уже легких или бронхов, это те, которые страдают ожирением, люди, которые страдают сахарным диабетом, сердечно-сосудистой патологией. Э, это люди всегда, они уязвимы. То есть На кожному частку брать знай таких людей. Ось їм потрібно придільно з ними бісідувати, коли вони приходять на прийом. любые на всіх уровнях що, що вони повинні себе доберіть. Цього року щеплення від грипу зробило майже 37 тисяч мешканців області, але знати перші прояви грипу не завадить нікому. Чим же грип відрізняється від звичайної застуди або гРВІ? Початок грипу завжди раптовий. Можна вказати навіть час, коли ви відчули, що хворі. При ГРВІ він поступовий протягом кількох днів. Лихоманка при грипі різко зростає до 40 градусів. Застуда ж характеризується незначним підвищенням температури рідко вище 38 градусів. Симптоми інтоксикації при грипі озноб, рясне потовиділення, сильний головний біль та біль в очах, світлобоязнь, запаморочення, ломота у м'язах та суглобах. Також при грипі зазвичай не буває сильного нежиттю. Для нього більш характерна невелика закладеність носа з другого дня хвороби. Чихання при грипі також буває дуже рідко. Проте самолікуванням займатися не варто. Необхідно одразу звертатися до лікаря при перших проявах хвороби. Лише він зможе встановити точний діагноз. Человек заболел, должен остаться дома и вызвать к себе врача на дом. Если очень высокая температура, он вызывает к себе скорую помощь. Обязательно для того, чтобы врач, который приедет, оценил тяжесть состояния больного, поставил диагноз. Если, по тяжести состояния он может оставаться дома, оставить его под наблюдение врача, семейного врача, который раньше был участковые, сейчас врачи общей практики, который будет наблюдать, приходить. Это один момент. Второй момент, что человек не будет распространять эту инфекцию дальше, не пойдет на работу, не пойдет, не будет ехать в транспорте, чихать, кашлять и распространять это дальше. И не будут люди, не будет такая распространенность заболевания. Когда проанализировали смертности, которые по Украине зарегистрированы в разных э, областях, Это все таки було пізніше. Люди обращались уже через неделю, а того, лечились дома самостоятельно. И это люди молодого возраста, которые ну, как бы, да, могли бы жить оказывать там, трудоспособного, я имею в виду, что работать. И вообще молодой возраст это всегда настораживает. Уберегтися від грипу допоможуть прості правила. Треба частіше мити руки, провітрювати приміщення. робити вологи прибирання, правильно харчуватися, тепло одягатися та уникати стресів.